Что ж, всем привет, друзья, добро пожаловать на мою новую нарезку по страйкболу. Я знаю, что видосов у меня не было очень давно, последний мой видос это пистолетка, если я не ошибаюсь. Но поймите меня правильно, я не могу жить одними видосами, я стараюсь выпускать их как можно чаще. Игра проходит в формате SpeedQB, и команды соревнуются за очки. Сейчас на экране вы увидите количество очков, которые дают за то или иное действие. Кто наберет больше, тот и победил. Место бомбастик. Ну что, Так, короче. ты бежишь первый, и ты бежишь первый. Сори, бляха. Бляха! Чувак, я свой! Два гения нашли друг друга. А я думал, у них есть еще кто-то. Ну, чувак, надо помнить. Да. Нормально все? Извини. Да не. Увид! Димас, мы нужно такие знать, Димас, давай. И хера он замыкался где-то. Не, все, я что-то следом хочу прикрепиться. Ну, типа того. Блять, что тут? Даем обратный отчет. 3, 2, 1. Да!
Готовы? Да. Убит! Убит! Хорош. Я держу его. Чувак, лучше уходи отсюда. Я понял, я его держу. Уходи. Нет, чувак, он тебя там убьет, я его отсюда не вижу. Туда, может, ты пойдешь, давай. Ну и вот я подобрал флаг, думая, что уже выиграл раунд, но легкой походкой я себя замедлил, и мы слили раунд. Я сначала не расслышал, что сказал судья, но только потом понял, что я наделал. Ты успел, чи нет? Не успел. Да ну нахер!
Не, там, да, что самое обидное, я в 2 шагах от этой херни был. Но они говорят, так, то же самое было. А, убит. Там за колонной, по-моему, били. Еще один, где не знаю. А вон там далеко по центру. У них там все пересчитай. А, да-да, один бежит за колонной далеко еще. А, все? Ой, сори. Убит.
Убил? Хорош. Это все? Присчитайте, кто слева. Да вижу, он там за заграждением. Это отлично было. Где он? Попытаюсь. Фух, ну капец, это вражда. Просто сидел до конца. Просто сидел. Готовы. Ровно прямо. До конца. Я сам. Я первый. Нет, не первый, еще мы там пойдут и Все. Побежи. Давай. Убит, убит, убит. Еще раз. Убит, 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 убит. Ой-ой-ой. Жижа. Убит, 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 убит. Пройдешь это? Думаю, пройду. Окей, окей.
Держи его, держи, просто постоянно по нему стреляй. А, убит, убит. Да я почти добежал, не, меня уже убили. Меня уже убили к тому моменту, все нормально. Ты так далеко был. Я думал, может, успею, чтобы еще очков заработать. Далее мои тиммейты со мной попрощались и ушли. Я остался играть 2 в 2, мы перераспределились на команды и снова начали играть. Фух. Слева! Убил? Я увидел человеческий силуэт и пальнул в него. Как потом оказалось, это был организатор. Извиняюсь. Убит, убит, убит. А? Не, я случайно попал по организатору. Ну, действительно. Что ж, видос подходит к концу, так что всем спасибо за просмотр, а парням спасибо за игру. До следующего видео. А приезжайте еще.